Доброе время, дорогие друзья! Добро пожаловать на мой канал. Сегодня мы поговорим с вами о звуковых эффектах в Final Cut Pro. Итак, для того, чтобы применить аудиоэффект для вашей аудиодорожки, вам нужно открыть окно с аудиоэффектами. Для этого откройте эффект браузер. Вы его можете открыть по команде Command 5 или найдите в правом верхнем углу на таймлинии значок, который обозначает эффект браузер. То бишь вот он. Final Cut Pro имеет большое количество аудиоэффектов, которые в принципе очень сильно облегчают вам жизнь при аудиоредактировании. На моем аудиотреке вы слышите очень большой шум. Проверка звука, проверка звука, проверка звука. Для шумоподавления и чистоты начитки я всегда использую вот этот эффект. Он называется динамический процессор. Добавляем его к нашему аудиотреку. Заходим в настройки и выбираем Hard Gate. Теперь послушайте разницу. Проверка звука, проверка звука, проверка звука. Как вы видите, шум убрался. Да, он присутствует, когда я говорю, но по сравнению с нашим предыдущим вариантом, который вы сейчас можете слышать, звука. Раз, два, три, 4. Проверка звука, проверка звука. Как вы слышите, мы убрали шум. Но этого недостаточно. Также я использую графический эквалайзер. Давайте же его тоже применим. Давайте построим небольшие изменения в графическом эквалайзере. В принципе, вы можете выбрать 10 банд и проверка звука, проверка звука, проверка звука. Раз, два, три, 4. Проверка звука, проверка звука, проверка звука. В графическом эквалайзере вы можете немного поправить децибелы для вашего аудиофайла. Но в принципе, если у вас не очень шумный микрофон, вы можете использовать только динамический процессор. Динамический процессор позволяет максимально скомпрессировать ваш аудиофайл для подавления шумов. То бишь, у вас будет хорошо слышно, но не так сильно шумы. Большое количество эффектов Final Cut Pro предоставляет вам кучу возможностей. Вы даже можете шутить над своими друзьями. Допустим, хотите кого-то поздравить с днем рождения, записали на iPhone ваше поздравление и добавили эффект инопланетянина, который находится у нас в папочке Voice. Давайте же услышим, как будет звучить мой голос с этим пресетом. Проверка звука, проверка звука, проверка звука. Раз, два, три, 4. Устрашающе, не правда? В принципе, как для шутки, это отличный юмор, но как для каких-то очень серьезных вещей, ну, это не подходит. Также вы можете выбрать монстра какого-то там. Проверка звука, проверка звука, проверка звука. Представляете, у кого-то день рождения, и вы отправляете ему такой прекрасный аудиофайл. Ох, он обрадуется. Допустим, вы хотите сделать какое-то определенное видео, и, скажем, ваш голос должен звучать как в церкви. Проверка звука, проверка звука, проверка звука. Раз, два, три, 4. Допустим, вы хотите сделать какой-то космический фильм, и вам нужен такой специальный голос. Вы выберете для этого Spaceship. Проверка звука, проверка звука, проверка звука. Раз, два, три, 4. Итак, подведем итоги. Аудиоэффектов в Final Cut большое количество, с которым вы можете делать разные вещи. Все зависит от вашей фантазии и той концепции, которой вы придерживаетесь, а также от истории вашего сюжета. Если вам понравилось это видео, поставьте лайк и подпишитесь на канал. Спасибо вам большое за просмотр. До новых встреч!